скромным ситчиком заребят болота, на которых багульники будут держать окорелый продолговатый лист до больших холодов. А потом потемнеет, отмякнет тундра и сразу же сделается голым-голо. Всюду проплешина выявится, выступят серые камни, сухие кусты, хламьем хов, паутина сопревшей травы. Лишь ярче пламени загорится от брусники беломошьи и угаснет уже под снегом. В предчувствии недалекой зимы справит скромная северная земля свой последний в году праздник, обмерев от собственной красоты на неделю-полторы. А потом, как бы пробно шевельнет ее легким ветром, выдует искру из громадного костра, покружит ее и загасит. Ветер станет набирать силу, загустеет искра вал, заполощится яркий, короткий листобой по широкой земле, и в полете, в кружении угаснет северный листок. На земле, не догорая, он сразу остужается, прилипает к моху, и становится тундра, похожа на неглубоко вспаханную бурую пашню.